20 лет я разговаривал с телевизором, чтобы сегодня научить вас находить любой контент в новой Яндекс ТВ-станции. Алиса, найди фильм со Светлаковым. Отличный выбор. Алиса, подкаст про инвестиции. Хотя, кого я обманываю? Алиса, включи матч Таганрог-Астрахань. Включаю. 20 лет ждал, чтобы вот так. А вы не ждите. Ну дает GPT. Яндекс ТВ-станция с Алисой. Найдется все. Стоп, снято. Что-то быстро сегодня. Может, еще посидим? Алис, включи турецкий сериал. Ты разбила мое сердце на осколки. Останься! Привет, Covered Project! Я Анна Эрман. Сегодня я расскажу про 2 подмосковных дачи. Каждый раз, когда я видела домики или старые дачи, мне очень хотелось пораскрашивать их, использовать много разных цветов, и очень хотелось сделать убранство в таких домиках, быстрое, недорогое, необычное, то, которое невозможно в монолитных домах, в проектах, которые я уже больше 20 лет создаю. Я легко могла уже давно купить какой-то домик или, может быть, несколько домиков и сделать его, но всегда стоял вопрос, что дальше с этим. Мне совершенно не хотелось им владеть, потому что живу я в загородном доме, и я прекрасно понимала, что ездить я в него потом не буду. А в прошлом году в отпуске я вдруг поняла, раз мне так хочется делать, мне просто нужно купить, делать и продавать. И это будет давать возможность каждый раз покупать новый домик или несколько новых домиков и делать много разных дизайн-проектов и использовать много разных цветов. Так у меня, возможно, через какое-то время соберется коллекция цветных домиков в Подмосковье, а может быть, не только в Подмосковье. А что еще могло вытечь из этой практики? Это наработка большого количества рецептов, делать быстро, делать недорого, которые я могу передать людям с дачами, людям с квартирами, но и также показать пример своим ученикам, последователям, что если хочется творить, то нужно творить, нужно найти объект, это иногда очень дешево стоит, и просто делать. И обязательно, я думаю, это найдет своего хозяина и будет полезно многочисленному количеству людей. Летом, когда я заканчивала один свой большой проект, мне помогала его доделывать как управляющий моя заказчица Серафима. К тому времени у нас уже были с ней взаимоотношения не только как дизайнер и заказчик, а дизайнер и управляющий объектом. И я поделилась своей идеей, и она ее подхватила и сказала: давай делать вместе. Через месяц мы выбрали пару объектов по нашему общему удобному нам направлению. Мы поехали на просмотр нескольких дач, нам понравилась одна, там были чудесные риэлторы, они сказали, что есть еще одна, раз мы ищем что-то подобное, и находится буквально в 20 минутах. Мы поехали тут же смотреть еще один домик. Это совершенно разные домики с разной атмосферой. И когда Серафима сказала: Аня, что же мы выберем? Я сказала, что здесь выбирать невозможно, мы должны купить оба домика. Первый домик, он у нас был всегда первый, потому что он был первый по дороге, и мы заезжали в первую очередь в него. Он находится в старом яблоневом саду, ему больше 50 лет. Там нам достались 3 печки и 3 сооружения. Вначале мы их называли 3 сарая. Риэлторы считали, что такой участок можно купить только ради участка, старого сада, и дом точно под снос. А мы были уверены, что мы сыграем классно в свою игру, все перекрасив, отреставрируем, что нужно, сохраним окна старые, потому что такие сложно даже при большом желании купить. И у нас будут рабочие печи, и у нас сохранится старый яблоневый сад.
На самом деле, когда мы попросили строителя разодрать потолок и посмотреть, что там внутри, какая высота еще нам может достаться для спальни, там жили осы, и они вылетели на нас. И вот Серафима даже уже в тот момент, когда домики были со спальнями заправленными, с цветочками, она всегда подходила и говорила: «Ты помнишь, здесь на потолке были осы?» Второй дом, на котором сейчас мы находимся, был в глухом лесу. Здесь потрясающий участок, он большой, он крайний, лес здесь бесконечный. Я должна сказать, за 9 месяцев работы я ни разу до конца участка не дошла. Ну, было некогда, и он действительно большой. Здесь совершенно другая атмосфера, дом моложе на 30 лет, можно сказать, он новенький относительно того дома, который у нас желтый. И здесь, на первый взгляд, казалось, совершенно нет работы, всего лишь покрасить и завести мебель. Но когда мы его разглядели, выяснилось, что здесь разрушенный фундамент, несмотря на то, что дом сильно моложе, и нам пришлось дом полностью отодвинуть, залить новый фундамент и переставить дом на место. В этот день, когда все происходило, на другом моем объекте были съемки с Сергеем, и Серафима тоже в них участвовала, потому что она вела этот проект как управление. Тем временем в параллели ей приходили видеорепортажи о том, как переносится дом. К вечеру, когда мы вышли уставшие и от съемки, и от целого рабочего дня, Серафима говорила только об одном: сегодня я сама перенесла дом, и потом я его вернула на место. И у этого дома новый фундамент. Жизнь в Подмосковье, мы поняли, что здесь норма жить без туалета и без воды домашней. Для нас это было удивительно, и, конечно, в первую очередь мы знали, что проведем воду, у нас будет тепло, у нас будет горячая вода, и, конечно, у нас будет канализация. И вот здесь начались чудеса. На первый взгляд, 2 одинаковых домика находятся друг от друга рядом, примерно одного метража. И мы собирались работать самыми современными методами, сделать скважину и замахнуться на какую-то сверхправильную канализацию. Но выяснилось, что это невозможно, что здесь нужен колодец и обычный септик. Когда мы начали делать колодцы, в первом домике выяснилось, что воды нет близко. И здесь начала появляться большая разница в работе с домом. И то, что стройка — это всегда тоже эксперимент и творчество. И куча решений, которые заставляют тоже творить. Каждый дом, который мы рассматривали, даже в первый день, я придумывала тут же, что где будет располагаться. Идеи что-то перестроить, переставить стены или сделать современное жилье не приходило в голову. Буквально от одного объекта до другого, когда мы ехали, у меня уже складывалась картинка, что там будет и где что будет располагаться. Когда я увидела дом в лесу, он был чистый, хороший, но крохотный. И в нем совершенно невозможно было уместить и спальни, то количество, которое мы планировали делать, и кухню, и санузел. И доехав до светофора Наро-Фоминска, я на красном свете быстро нашла бытовки. Это моя давнишняя идея, что дом расширить можно с помощью стандартной бытовки, в которой не допустить стандартного выреза проема под окна, а сделать свои проемы и вставить дачные красивые окна. И уже на светофоре Серафиме я посылала проекты бытовок, крича, что этот домик точно наш, и мы обязательно там сделаем и кухню, и ванную, и у нас будет почти 3 спальни. Но у нас 3 комнаты жилых, одна крохотная. Она может быть и кабинетом, и спальней, например, для няни или для гостя.
Подробнее планировку вы можете увидеть в телеграм-канале Covered Project. Решение, что будет в этом доме и какой он будет, было принято сразу же в этот день, как я его увидела. А вот со вторым пришлось немножко подумать. Там было мало места, и я подумала сначала, что пристройку тоже можно сделать, но приехав на замеры, получив ключи в этот день, я обследовала дом и поняла, что то ценное, что для меня ценное, это старые яблони, которые в прошлом году безумно плодоносили, и яблоки мы собирали уже до декабря. Они очень плотно растут к домику, и я точно не пойду на то, чтобы их тронуть. И тогда пришлось обследовать гостевой дом. Ну, мы его называем гостевой дом, а вообще это был сарай, который сначала казалось самым правильным снести. Но когда я поняла, что мне не хватает одной спальни, и нужно переезжать с этой спальни в сарай, а раз мы делаем спальню в отдельном доме, то нам нужно вести туда и канализацию, и воду. Вот здесь опять пошли непредвиденные бюджеты. Бывший сарай – это летняя кухня. Опять же, как мы выяснили, люди, у которых никогда не было дачи, что буквально до недавнего времени в Подмосковье был закон, кухни располагать в доме нельзя было. И поэтому практически у каждого дачника была летняя кухня. Там располагалось все основное хозяйство. И необычно, что рядом с постройкой летней кухни всегда была терраса. И вот это вот движение из летней кухни в окно вынести еду, чтобы близко и накрыть на террасу, оно, не знаю, в наше время какое-то особо очаровательное. Мы начали разгребать сарай. Фотографии, которые у нас остались в ленте, сейчас кажутся очень страшными, что из такого невозможно было сделать. Но бывшая летняя кухня, бывший сарай номер 2 превратился в уютное место. Для меня оно вообще любимое. Я думаю, если бы дача все-таки досталась бы мне, я сделала бы там свое рабочее место. У меня есть большой список нереализованных дизайнов. И я иногда в него заглядываю и думаю, вот пришло время это сделать. А в списке есть комната с обоями, ванна с обоями, кухня с обоями и с обоями, которые были в моем детстве, которые покупались в магазине в рулонах, не из каталога, и обои, которые российские и бумажные. Почему-то я была уверена, что до сих пор существует много магазинов обоев, только нужно доехать, и я куплю много прекрасных образцов. Не так просто было в Москве найти магазин с российскими обоями, но мы нашли. Обои стоили 261 рубль, а «Желтый домик», он как раз ждал меня, чтобы я, наконец, что-то еще из списка нереализованного вытащила. Почему? Потому что «Желтый дом» снаружи деревянный, а внутри стены были из рогалита, и они ждали мои обои. Еще в моем списке были шторки, деревенские шторки. Но невозможно их сделать в монолитном доме или, например, в доме с современным остеклением. И, конечно, нужно было купить дачу, может быть, не одну, может быть, много, чтобы сделать разные шторки, кружевные, ситцевые. Я думаю, еще будет много других. Внутри дом деревянный, а это такое счастье, когда можно работать только краской. Не существует никакой штукатурки, ни времени на нее, никаких переживаний, что криво или не криво, или обсыпется, или переживания о том, что строители что-то сделали не так. Банка краски, выбор цветов, и дом преображается буквально за день-два. Это становится совершенно другое пространство. Основной задачей укомплектовать дом это было научиться делать это очень быстро, доступно, не с одним словом ждать и недорого, потому что любой рецепт недорого и работает, и можно передать. Передать ученикам, дачникам,
людям, которые делают интерьеры самостоятельно. Как всегда, в интерьере присутствует мебель и декор разных эпох. Я так делаю всегда. Здесь кресла и шкафы, и несколько тумбочек, и тумбочки под раковину были куплены на Авито. И это было по выбору большим удовольствием. Доставку мы пережили. Дальше был период раскраски. Это всегда тоже большое удовольствие. Это выбор цвета, это время, когда ожидаешь, а что же вот сложится, какая будет общая картинка. А все остальное было очень простое и современное. Я купила много картин местных художников. Очень было интересно тоже посмотреть, как это собирается. Но картин не хватило, и не из-за того, что я устала их выбирать, я устала от очереди на почте. Я устала ходить на почту и собирать их. И часть картин нарисовали мои сотрудники, несколько картин нарисовала моя дочь. В семье уже все знали, что я разговариваю только про дачи, и в какие-то уже недели последние я кричала: «Мне нужна помощь, любая». И одна дочь у меня разрисовывала комод, а вторая в это время рисовала картины дома. И так, можно сказать, творческая часть собиралась нашей командой. То есть вот после инженерной части, так скажем, то есть если есть стены, если есть инженерная часть, если в доме есть вода, если есть канализация, интерьер создать очень быстро, очень легко и очень недорого. А главное, когда интерьер создан недорого и быстро, он может меняться легко, свободно, его не страшно отпустить от себя. Эти два домика могут жить с разными хозяинами. То есть всегда можно переставить, сделать назначение комнаты другой. Кабинет может стать спальней, спальня может стать кабинетом. Любая комната может стать детской. От начала покупки до финиша прошло 9 месяцев. 9 месяцев эти были необычной жизнью. Были трудности, было холодно, было что-то в первый раз. Но это было сплошное творчество. Сейчас есть огромное удовлетворение. Часть идей из списка нереализованных реализовались. И мы с радостью передадим эти домики в хорошие руки. А нас ждут уже другие домики, другой цвет, другие идеи. И думаю, скоро мы займемся этим.